Ой, там голи дядьки дальше. Рита сказала, что это самый большой, ребята, он просто огромный. Всем привет, вы на канале Drone Tom. И сейчас мы идем на остановку автобуса, чтобы поехать в Варну. Там погуляем, посмотрим, что там есть, достопримечательности, кафе, рестораны. И вам все покажем. Погнали. Вот остановочка такая. Уже люди сидят, ждут, значит автобус скоро должен быть. Главное одевать маску. Что вы так пишите, как наши Богданы? Приехали в начало города. И сейчас будем идти в сторону пляжа. И думаем, что-то похожее. А потом смотрим, все-таки мы в прошлом году уже здесь ходили. Но тогда мы почти не снимали, поэтому special for подписчики. Тут нудистский пляж, кстати. Вот, ну, конечно, чтобы добраться, надо вот так спуститься по такой лестнице крутой. Вот. Ну, вот так спускаемся, там, конечно, там дальше голи дядьки стоять. Но мы туда не идем, мы идем направо. Но там вроде тоже были охотники в прошлом году. Сейчас посмотрим, как в этом году обстоят дела. А тут тогда мне пляж этот понравился. Что тут он под такими деревьями находится. Вот. Такой тень от деревьев, такая красивая. Ой, а там голи дядьки дальше. Ну тут были нудисты, ну такое. Нудисты за 50. Молодых девчат. Молодых стройных мулаток. Ну да. Которые мажут друг друга лосьоном. А оказалось дядьки там и трошки теток за 50. Царевичка, витамина, моля. Чаревица в чашках. Чаревица — это кукуруза у них. Курочка с пармезаном и маслом. Вот такая вот чашечка стоит 1,5 евро. А на наши это гривен 50. Один пресс, 10 левов, это 160 гривен на наши. 10 минут катания. 10 минут катания. Вдоль берега набережная такая с велодорожкой. И машин тут нету, не пускают. Только для пешеходов, либо велосипедистов. Європа. Це мені подобається так. А тут еще вдоль моря идет большой-большой парк. Рита сказала, что это самый большой парк в Европе. Да? Протяженностью сколько? 8 километров? Да. Около 8 километров он идет вдоль моря и считается вроде типа самым большим. Мы сейчас пойдем в парк, но только единственный недостаток — это сейчас надо идти по лестнице. Уже в парк поднялись. Тут есть зоопарк. Мы в прошлом году в него ходили. Ну так, скажу, не очень. И животные какие-то замученные там были, поэтому не сильно рекомендуем. Ну, если хотите, то идите. А так, чтобы второй раз туда точно не пойдем. Ну вот мы сейчас идем, там он находится. Сейчас подойдем, посмотрим, сколько в этом году он стоит. Вход стоит 3 лева сейчас, а детский 1 лев. Получается, 3 лева это на наши где-то гривен 50.
Ну, то бишь, цена небольшая. Ну, кто хочет, может посетить зоопарк. Розариум создан он в 1967 году. 4000 роз. Написано «Вечная слава», 1923-44 год. Ну, 44 это, наверное, явно связано со Второй мировой войной, а вот что-то такое 23 почему с 23-го года, ну, не знаю. А вот тут памятник первому человеку, полетевшему в космос, Юрию Гагарину. Попович, Елисеев, ну, это уже в советское время поставили, видать, содружественное государство было. Валентина Терешкова, Леонов, это все космонавты Советского Союза. Вот. Такое, видать, когда страна-союзник, соцстрана тоже, видать, в советское время поставили такой монумент славы космонавтам. Красивое дерево, мы еще в прошлом году его заметили. Кривое дерево. Кривое дерево, да. Такое вот. Так при том, что оно растет. На нем вот эти листики есть. И оно как бы живое. Но вот такое вот прикольно выглядит. Это называется дерево Иуды, потому что по легенде здесь Иуда повесился, и потом после этого там какие-то начали цвести белые цветки, там расцвели. По легенде здесь в этом саду на этом типе деревьев. По легенде на таком дереве повесился Иуда. Вот так, гуляя по парку в Болгарии, встретить монумент с трезубом и с надписью «На українські війни загинули за свободу на Болгарії от болгарського і українського народу». Що в перекладі на українським воїнам, що загинули за свободу Болгарії від болгарського та українського народів. Март 2006 года поставлен этот монумент. Бачите, такие вышиванки у них, это уже самое, как и у нас, в принципе, похоже. Это румыны, поляки, украинцы, очень похоже национальная у нас одежда с ними. Идем в аквариум. Я краще на базар схожу, куплю. Там безплатно можна подивитися. Ще й куплю і з'їм. А в акваріумі з'їсти її не можна. А тут мы уже дошли до такой, можно так сказать, центральной площади города Варна. Хорошо, но надо лететь. Полетели. Кстати, вот Hotel Odessa с напоминанием об Одессе. Кстати, кто не видел выпуск про Одессу, вы можете посмотреть этот выпуск вот здесь, в верхнем уголку где-то выскочит сейчас подсказочка. А тут такая центральная аллея, там все гуляют. Полудов, 1932 год. Исторические старые дома тут. Ну, также есть внутри панельные какие-то, типа, построенные в советское время. Отель Черное море. Это явно такой еще советского типа построенный.
Ну, такой громадный, выделяется. Он летал только что, выделяется, конечно, этот отель на общем фоне. Такой огромный. Ну, 4 звезды. Вот, ребята, кстати, гуляем здесь. И смотрите, вот куча красивых исторических зданий. Вот. А первые этажи, вот в основном вот здесь, смотрите. Какие вывески? То же самое, как и у нас, в принципе. Так что, в принципе, кто там говорит, вот, в Европе такого нету, но есть. И даже в той же Италии, там, Франции тоже есть наляпистость местами такая. Так что, ну, смотрю, что некоторые уже начинают там приводить в порядок. Хотя единично. У нас, наверное, уже в центре, наверное, и то, наверное, меньше таких вот наляпистых вывесок. Но ничего, я думаю, тут тоже придут к этому. Потому что, вот, смотрите, красивый сверху фасад. Ну, плюс того, что... кондиционеров, нет кондиционеров, вон висят. Балконы не застекленные. Ну вот балконы тут не стеклят, потому что тут, в принципе, ну, зимы не холодные, поэтому такого тут бренда нету. А вот именно кондиционеры. Ну вот, смотрите, наверху прикольно, конечно, да, вот внизу пока удручающе. Но ничего, я думаю, тут тоже приведут в порядок. Зашли в местный оператор, называется А1, и купили местную сим-карту с интернетом на 15 гигабайт, потому что роуминг очень-очень будет дорогой, там за 1 гигабайт что-то 150 гривен, а тут мы купили за 15, ну то бишь гривен за 215 15 гигабайт интернета. 15 местных левов. Сейчас надо активировать только. Прогуливаемся тут. Starbucks есть. О, прикольно. Сейчас, может, пойдем в Starbucks. Много фасадов восстанавливают, я смотрю. Хотя тоже вот сверху восстановили, а снизу все равно магазины оставались с вывесками жлобскими. Вот. А вот тут такой драматичный театр. Красивый. Пытаемся сейчас взять дёнер, это шаурма по-нашему. Рита пытается объяснить, что ей надо. Не совсем хорошо получается, но ничего. Ребята, он просто огромный. Сейчас будем кушать. Ходили, поняли, что мы проголодались, заказали себе огромный дёнер за 7 левов, это где-то 3,50 евро, в общем, 100 гривен. По-моему, очень даже неплохо, вот за такой огромный дёнер. Вот этот дёнер, кстати, находится на площади возле драматического театра этого. Вот. Дёнер это такой, в принципе, та же шаурма, но не в лаваше, а в такой больше лепешке. Там вместо кетчупа, майонеза используется йогурт в основном. Больше картошки, больше мяса. Який маленький гробчик. Хочешь дёнер? Вот. То бишь, вот, за 100 гривен почти килограмм еды. По 400 грамм на человека. Слопали. А сейчас мы отправляемся в тот собор, стоит чуть ли вроде как главное строение города. Он тут находится в центре, и он такой помпезный, конечно. Сейчас вот выйдем к нему. Мало информации, почему-то, ну, никакой нету информации перед ним, внутри никакой информации нет по истории, что это за храм. Как-то так. Хотелось бы узнать немножко больше. А мы решили пойти в супермаркет Джамбо. Это такой большой супермаркет всякого китайского барахла, игрушки,
аксессуары, все что угодно, там для плавательные всякие штуки. Эта сеть магазинов есть в Греции, на Кипре, также в Болгарии. Мы тут в прошлом году тоже накупили всякого всего: надувного фламинго, единорога, потом насос. В общем, мы там шли с 2 огромными пакетами, потом это еще все везли домой. Сейчас, я думаю, тоже что-то купим, но не так много будем накупать. И каяк за 150 левов. Может, нам очень надо? Так, смотри, там в наборе весло еще вроде. 2 весла, насос, сумка. Нам очень надо. Есть большой раствор для мыльных пузырей за 6 левов. Так, маяк у меня тоже уже есть. По 8 левов, по 6 левов. Что, там есть что-то интересное? Какие-то штуки. В общем, такая штука на шею, чтобы лежать и не надо было держать смартфон, а он как бы сам с держалкой. А эта штучка подвеска на шею, чтобы когда ночью читаешь, чтобы тоже не держать фонарик в руках, она так вешается прямо на шее. А, кстати, я именно год назад здесь, когда мы были в Болгарии, зародилась у меня идея квадрокоптера. Я вот увидел тогда, приехал, увидел квадрокоптер и думаю, блин, надо бы себе было бы как раз классно купить квадрокоптер. Но тогда что-то передумал, думаю, ладно, если что, приеду у нас куплю. Купил потом по приезду тоже какую-то вот такую, типа такой игрушки. Она у меня улетала в стену, просто-напросто я понял, что вот это все фигня, и надо покупать нормальную технику. И потом в итоге купил себе нормальный квадрокоптер. И, кстати, советую, если вы соберетесь покупать, себе покупайте фирму DJI. Или хотя бы напишите мне в личку, если вы хотите квадрокоптер, напишите, а я вам посоветую, какой покупать. Потому что если вы купите вот такой квадрокоптер, то это просто будут выброшенные деньги, ну и все. По большому счету, ничего толкового вы на эту камеру не снимете, да и все. Так, скупились на 37 левов, это где-то 17 евро. Ну, накупил, Руслан взял такие себе подножку для велосипеда, какую-то, световой сигнал для велосипеда. Я взяла не контейнеры, такие сумочки для багажа, чтобы одежду складывать в чемодан, хотя мы с чемоданами не часто ездим, но все равно. Ну и так по мелочам, в общем. Ребята, блогеры, давайте организуем профсоюзы. Сейчас мы тут в Болгарии отдыхаем, если что, подтягиваемся. Хлопцы, прибирайте оце неподобство, реально, Болгария. Нафига вы вот это Ким Чен Ира, Путина, вообще с Гитлером продавали и со Сталиным?